Короче, всем привет, с вами Илья, с вами на канале Хэн. Сегодня мы будем снимать ролик про метель. Принять. Какого монстра выберем? Вы видите вот этого вот деда? Маска рыбака. Это из Кубоя. Почти такая же. Давайте выберем вот такого челика. Дальше. Начать игру. Следи Эмили Юджин Дель Метель 2. Давайте Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела Так. время. К часу ночи Офигеть. я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Странненько. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Так. Через мгновение шум прекратился. Нифига себе, ребята. Нажмите. Так, ищем отмычку. Это лом или что? Нифига. Отмычка есть? Лом. Офигеть. Не пон. Так, подождите-ка. Я Эмили. Где отмычка? Мне что, ломом выбираться? Серьезно? Да. Может, тут что-то есть? Не пон. Короче, как выбираться отсюда? Дверь прикручена к болтам. Наконец. Давайте попробуем понажимать и открыть двери. Мне кажется, надо открыть вот эту дверь. Так, подождите-ка. Так, давайте реально отмычкой что-нибудь тут нажимаем, открываем. Двери проверили. Гениально. Ну, и что мне дальше делать? Короче, подождите секундочку, я сейчас разберусь и переключусь. Так, ребята, я разобрался, надо было отмычкой открыть этот шкафчик. Опа-на. Нужно поскорее найти выход. Юра нету. Год кроме. Коробочка. Вроде выше. Тихо. Все норм, ребят. Лом. Так. Короче. Коробки не открываются, ничего не открывается. И что это такое?
Здесь вообще цвет есть? Охереть. Наконец. Так. Нифига себе. Шкафчики открыть. Нет. Мне не надо это. Так. Тут, короче, у нас вроде ничего. Ничего не делается, нет. Так. Тут нам надо вот эти ящики сперва проверить. У них могут быть чистые. Чистый. Ребята, он чистенький. Это очень даже нормальненько. Куда? Да как нам туда попасть? Лом. Для чего нам лом? Кто не знает, как в это играть? Я тоже не знаю, как в это играть. Все. Запретос. Так. Давайте. Так. Так, подождите-ка. Секундочку, мне надо отойти. Так, все, ребята, я разобрался, походу, я понял. Я чуть-чуть... Так, пофиг. Чуть-чуть понял. Твою же. Что за шум? Так. Надеюсь, он ничего не заметил. Все норм. Он идет. Все норм. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Не. Так. Код. 751, ребят. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ребят. Вроде все на месте. 751. Так обязательно надо слитывать и это делать. Так. Вы запомнили? Ребята. Кто запомнил? Пишите в комментах. Сейчас я наберу. Бутики. Так. Нет, все нормально. Что там шумишь? Погоди-ка. Погоди-ка, тоже погоди-ка.
Здесь кто-то был? Нет, не было. Не видишь, что ли? Вроде все на месте. Да, все на месте. Ничего тебе больше не надо делать. Вы видели, как стрёмно было? Кот мне обязательно понадобился. Окей. Не повезло. Что за шум? Бесит. Второй раз ногу поранил. Офигеть. Для чего тут капканы? Если 5 секунд. Ай, нога. Так, погоди-ка. Вот он бесит по... Так, погоди. Кто-то был? Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Что тут еще может быть? Так, подожди. Не понял. Так, что нам надо делать? Не понял. Так. Капкан. Нет. Ты что там шумишь? Все нормально, ребят. Давайте сейчас. Это стопудово вот от этой двери. Минуточку, мне надо кое-куда сходить, ребята. Я сейчас. Так, я понял. Так, все, я пришел. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, блин, не было. Вроде все на месте. Ты куда пошел? Ты что делаешь? Ребята, он что-то тащит куда-то. Так. Ладно, ребята. Сейчас я подойду к вам еще раз. Так, все. Погнали.
Вот в этот капкан я попался 2 раза. Ребята. Не повезло, не повезло. Надеюсь, он не вернется больше. Нашел. Тут больше вроде. Ой. Офигеть! Ножницы! Впервые их вижу! Он вроде идет. Ребята, я слушал шаги. Так. Опа. Выпустите меня! Ладно, погнали. Лето, я шагал. Ладно, погнали после. Если он меня поймает, то будет очень круто. Следы за собой надо убирать. Побежали, побежали. Ножницы. Я понял, откуда это рычаг, ребята. Я же рычаг нашел, что я затупил-то. А, нет. Так. Так. Ты идешь вообще? Ты о чем? Так. Пузатая мелочь. Так. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, не было, блин. Что, не видишь? Кто закрыл дверь? Это не я. Зачем я дверь закрыл? Ребята, моя везучесть на 100%. Подожди-ка. Что это за рычаг? Так. Заперт. Да блин. Постоянно в этот капкан попадает. Так. Опа, ем пока. Поел пока что. Решили отсюда сбежать. Кстати, откуда, ребята, у меня лом пропал? Я просто на холодильник нажал. В тубзик пошел. А? Так, Погоди-ка. Здесь кто-то был? Да, был. Ну, вроде все на месте. Ну да. У тебя еще лицо такое угарное. Наконец. Надо теперь, ребята, в капкан в жизни не попадаться. Ой, попалась. Так. Все. Так, подождите-ка. У меня что-то с телефоном сейчас я переключусь. Так, все нормально. Как это остановить? Давайте. Горячий пар.
Сейчас. Где тут 24 делать? Так. Так, сейчас я сделаю 24 вольт. Так, как тут его делать? Нет питания. Нет питания. Странно. Подождите-ка. Ребёшка. Где ребёха? Очень горячий. Банк горячий. А если пройтись? Логика идеальная. А если... Вы что, издеваетесь? Где предохранитель? Чё, реально? Ражевый винт не дотягиваюсь. Рыбёха. 20, у меня уже 4 рыбёхи. А если этот картик? Откуда эти ключи? А какой код? Требуется ключ карты. Защита закрыта. А, вот для чего тут ключ. Так, теперь мне нужен. А куда мне идти? А это не предохранитель? Так. Ребята. А где предохранитель? Ключ. Не знаю, он дотягивается туда. Может, это предохранитель? Нет. Почему я ломом просто систему не сломал? Просто гений. О! О, ребята. Почему я всегда двери закрыл? Почему я двери закрыл? Почему я двери закрыл? Почему я двери закрыл? Почему я двери закрыл? Везучесть на 100. Он почему-то только до 7 снимает. Снимает! Так. Так, погоди. А если перед ним дверь открыть? Здесь кто-то был? Да. Вроде все на месте. А ему пофиг, что я в руках рычаг держу? Где предохранитель? А давайте попробуем к нему, к моему другу в гости. Попробуем зайти в его комнату. Ты что там шумишь? Ребята, все норм. Я сейчас в его комнату зайду. Попробуем. Долбаный компрессор. Ага! Попалась! Почему я не смог?
Ладно, ребята, я сниму, наверное, вторую часть. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Я люблю вас. Всем пока-пока. Подписывайтесь. Пока-пока.